Привет всем! Недавно я познакомилась с таким уникальным продуктом, экопродукт стиральной пластины, который разработали немецкие ученые. Одна пластинка на 2 килограмма белья. Вот такая вот так она выглядит. Это прессованный порошок на основе картофельного крахмала, глицерина, кокосового масла. Шикарно выводит пятна, стирает, убирает посуду, моет, ковры чистит, стекла моет. Ну, всю агрессивную бытовую химию вы можете заменить на этот прекрасный продукт и сохранять свое здоровье, здоровье своей семьи, а также экологию Земли.